в Донецкой области. Непосредственно Кихтенко Александр Тимофеевич вот передал подарки. И действительно с благодарностью. Ту помощь, которую оказывают с Волыни, она неоценима еще и с идеологических аспектов. Для многих беженцев это явилось, ну когда я рассказала, что это картошка из Горохова, а это вот у нас из Луцка, мне вначале не поверили не может быть. То есть они воспринимают Западную Украину как врагов. Я говорю, ребят, ну как же так может быть? Вот отсюда показывали уже документы, рассказывали. То есть там-то нет украинского телевидения. Оно есть только без звука. И там идет очень серьезная вот эта вот идеологическая работа. И действительно на стороне России как-то, и очень люди агрессивно воспринимают. И для них было большим открытием, что это действительно с Запада, и непосредственно с Волыни им идет помощь. То есть это для нас очевидные вещи, что мы друг другу помогаем, а там этого нет. Поэтому и, собственно, Александр Тимофеевич вам с огромной благодарностью передает вот эти вот подарки. Самое главное то, что это постоянная работа. Конечно. И вот Игорь Наши люди, которые ездят, мы не говорим о помощи военным. Это само собой. Мы говорим сегодня о помощи гражданской. Где-то около 80 тонн продуктов отправили наши аграрии. В Мариуполь, в район, скажем, Авдеевки. Вот это большое количество. И мы понимаем, что там сейчас людям главное почувствовать себя защищенными. А когда он не думает о бытовых проблемах, он больше начинает думать о патриотических вопросах, значит, о том, где он находится, какова его роль. А когда человек каждые пять минут думает, где попить воду и как покушать, то у него очень мало патриотизма в голове, каких-то положительных тенденций. Он больше напряжен, он находится в страхе, он думает о семье, как. Поэтому наша главная задача сегодня дать возможность понять людям, что вся Украина думает, единая. да, единая. вся единая Украина, она думает об этих людях, она их поддерживает, и эта работа и будет продолжаться. Мы надеемся, что хотелось бы, очень хотелось бы, чтобы это все закончилось. Это, каждый день, практически каждый, вот вчера три человека, сегодня опять один погибший, у нас уже 111 погибших в области из миллиона населения 111 погибших, но вместе с тем нет такого внутреннего антагонизма у людей. Люди оказывают помощь, они поддерживают. И у многих переселенцев было боязнь, когда они приезжали на Западную Украину. Очень много было разговоров. Люди были... Информационная война, которую развязали наши враги, она очень сильно ударила по головам этих людей. Нам пришлось очень много сделать, чтобы доказать людям что здесь спокойно, здесь хорошие люди, мирное население. И это потихонечку двигается.